Так, ребята, продолжаем. На! Я оператор пока что. Пока да. У меня руки замерзли просто. Сейчас согреетесь. Ой, сейчас согреемся. Несите палки. Ветки. Оператор неси. Ты неси. Пошли. Пошли еще туда. Пошли. Пошли сюда дальше. Ай. Ладно. Это не будет палка гореть, она же дерево сильное. Нет. Мы бежим со скоростью света. Дальше мы дошли до места. Вот мы пошли. Вон еще бумага какая-то. Сейчас согреемся. Ой, у нас, когда тебя не было, такой огонь большой был. Да? Вечером. Будь до вечера с нами. Не могу. Почему? Я Ну, долго шли, где сзади дома, там лучше поднести. опять бабушка.